Москвы отряд из 3 военно-транспортных самолетов Ил-76МД возглавляет группу майор Михаил Краснов. Летчики майор Андрей Извеков и майор Иван Дорофеев демонстрируют дозаправку стратегического ракетоносца Ту-95 от воздушного танкера Ил-78. Дозаправка ракетоносца Ту-160 позволяет ему выполнять боевую работу в любой точке мира. За штурвалами самолетов подполковник Руслан Хамитов и майор Михаил Мишин. В парадном строю сверхзвуковой стратегический ракетоносец Ту-160 под управлением майора Артура Петренко. Его сопровождает 4 самолетов оперативно-тактической авиации. В воздухе 4 современных многоцелевых истребителей Су-35С. Возглавляет группу подполковник Алексей Шкарупа. В строю модернизированные фронтовые бомбардировщики Су-24М. Ведущий группы подполковник Герман Анахов. Тяжелых истребителей МиГ-31К с гиперзвуковой ракетой «Кинжал». Ведущий группы майор Алексей Беличенко. Пролетает строй истребителей 5-го поколения Су-57. Ведущий группы подполковник Владимир Молодцов. Из 10 самолетов в боевом порядке тактическое авиационное крыло. В ее составе бомбардировщики Су-34, истребители Су-30СМ и Су-35С. Ведущий группы полковник Юрий Грицаенко. В небе уникальный кубинский бриллиант. В составе пилотажных групп «Русские Витязи» и «Стрижи» на истребителях Су-30СМ и МиГ-29. Возглавляет группу полковник Андрей Алексеев. Замыкают парадный строй воздушно-космических сил России 6 самолетов-штурмовиков Су-25ВМ, расцвечивая небо столицы цветами государственного флага Российской Федерации. Возглавляет группу подполковник Владимир Мордасов. В финале военного парада сводный оркестр исполнит песню «Победа остается молодой». Пришла победа в
Таганки покидает Красную площадь. Парад Победы завершен. Да здравствует 76-я годовщина Великой Победы! Ура! Слава ветеранам Великой Отечественной войны! Ура! Поздравляем всех россиян с великим праздником! Ура!